Дос. По одному номеру. Какой Джора? Не хочу 12 Все, он й 18 этаж. 12. У кого 18 этаж? А где, Братик, так ну сюда 18. Что а он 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 что такое? А что тебе нравится? Он, а почему не 18? Тебе нравится Да. И мне. 2, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, пятнадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, да. Ты мой рекорд не побил. У меня было тоже шестнадцать. Давай. А, так она я понял, все, сейчас сделаю. Сейчас. Да плохой. Смотри, бейсбольная бита на 1 доллар стоит дороже, чем мяч. Но бейсбольная бита и мяч вместе стоят доллар 10 центов. Сколько стоит мяч? На заводе 5 машин, 5 äh, производственных машин за 5 минут. Про носки? Делают 5 вещей. Запомнил данные? 5, 5, 5 машин конечно. за 5 минут делают 5 вещей. За сколько минут 100 машин сделают 100 вещей? За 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 Брате, а что это? <с такой вещью>?

И вы ну, типа, для нас сложно, потому что у нас выезд с Украины, как бы, он достаточно трудный, потому что мы сначала на машине 14 часов с Киева до Кракова, потом мы день в отеле находимся, там, ну, условно, там 15 часов, это так еще везет иногда, что стакается и потом у нас перелеты. То есть мы минимум добираемся два с половиной дня. То есть это у нас дефолт вообще. То есть еще перелет был до 13 часов это вообще. В Сингапуре климат тяжкий. но ну, лично для меня то есть здесь очень жарко и влажно. Все эти немножко страдают. Там кто-то приболел вообще, у кого-то еще до сих пор там джетлаг, он мало спит, типа Алика. Он там спит по 5 часов, то есть... У меня в целом все, только единственное, вот ребята приболели, и как бы я с ними горло поболевает. А так, да ну, что? Жарко на улице, на улицу мы не выходим. Тренировочный процесс после перелетов у нас вообще отличный, то есть все замечательно, у нас у всех режим ну, достаточно хороший, хоть мы там мало спим, но режим у нас там в 8 утра мы уже все встаем, тренируемся, в 10 утра уже праки начинаются, как бы, ну, все ок. С какими командами больше всего играли? Честно, не могу выделить, наверное, у нас там максимальное количество игр с одной командой было 4, с Extreme Gaming 4 игры сыграли, с Астерами, нет, с LG всего 2 сыграли, с RNG 4 игры. ну, короче, совсем по 4, не было команды, которая там прям выделялась в плане количества игр. С тренером синергия у нас у всех отличная, то есть мы его слушаем, он к нам прислушивается, синергия в драфтах тоже. То есть, ну, опять же, на КВ у нас все было отлично, осталось все то же самое сделать на официалках, и я думаю, мы справимся. Мы не успели погулять, я уже много раз был в Сингапуре, это третий или четвертый раз, то есть я уже гулял, но в этот раз у нас то есть всего 6 дней было, чтобы попракаться перед тем, как мы там ну, отдыхали и мы по факту никуда не ходили вообще, даже за видос, то есть только под э, буткемпом мы ходили, там просто покушать один раз. Кейтеринг на турнире. Опять же, не знаю, за ребят, мне пока мы только второй день здесь. Но он одинаковый. И мне это не очень нравится, потому что там не очень недостаточно разнообразия. Ну, то есть мы едим обычно только суши, по факту, там какое-то мясо, типа, потому что все остальное, оно ну, странное. И лапша. А так, еда в Сингапуре ну, мне не нравится. Ребятам вроде бы тоже. Там все немножко так в шоке. Система проведения Last chance мне очень нравится. Сам формат того, что это уже есть, это уже очень круто для International. Наши соперники в группе, я думаю, ну, во-первых, группа не так сильно важна сейчас, а во-вторых, да, все примерно одинаковые. Там, я не знаю, я сейчас не помню, у нас Secret, я знаю, в группе еще кто-то, Вичи наверное. Ну вот они выделяются, три, три остальные команды типа чуть ниже уровня, и мы. То есть, а так, я думаю, все будут плюс-минус равные игры. Думаю, что в этом году будет Титан опять появляться, Энигма 100%. Не уверен, что прям много, но будет э, тот же Тайт дефолтный. Висп, я думаю, будет рейтиться очень сильно, вот. А все остальные герои, ну, я не буду еще называть то, что мы там, условно, рейтим, вот. Но это такие самые дефолтные, они будут появляться.